Вот интересно, ветер будет виден? А то день ветра, а ветра нету. Похоже, что не очень. Ну ладно. Смотрите, мои дорогие, приветствую вас. Сегодня день ветра, день стрекоза, и мы отдаем на ветер все, что нам не нужно. Это первое. А второе, призываем на ветер то, что нам надо. Итак, сначала, ну вот действительно не знаю, насколько тут есть ветер. Вообще нету. В общем, найдите что-то, какое-то ветреное место и обязательно возьмите с собой цветок, какой хотите. Вот у меня, вот видите, есть лилия. Честно, вот ловила ветер, но он не ловится. Поэтому возьмите цветочек, выйдите на ветреное место и скажите, глядя на середину цветка, такие слова, как ветер листву колышет, так забирает с собой все. И говорите мои там, что хотите отдать, там, безденежье, без мужества, без безболезненность. То есть все, что вы хотите отдать, вы наговариваете на этот цветок. После этого, когда вы наговорили, нет ветра, когда вы наговорили, вы оставляете этот цветок или под каким-то деревом, или если вы на дороге, то оставляете его на дороге и уходите, не оглядываясь. Все. Насколько далеко от дома? Ну, не так, чтобы далеко, но хотя бы метров 5-10. Это минимум. Так что чуть подальше можете. Где-то через минут 20 вы берете еще один цветочек и также идете либо в какую-нибудь рощу, либо в какой-нибудь парк, либо просто на дорогу, но так, чтобы вас никто не дергал хотя бы 3-4-5 минут. И опять же, глядя в середину цветка, вот специально вот не убираю, видите, вот середину цветочка. О, ветер поймали, ура, чуть-чуть ветра поймалось. Вот, и вы точно так же вот ловите ветер, вот видите, чуть-чуть заколыхалось, чуть-чуть заколыхалось. Ловите ветер и опять же, глядя в середину цветка, говорите, как этот ветер листву колышет, так он ко мне приносит, и наговариваете все, что вы хотите, чтобы вам ветер принес. Опять же, деньги, изобилие, отношения, новые какие-то блага, то есть все перечисляете, что вам ветер принесет. Все. Но этот цветок вы забираете с собой домой и оставляете его дома на 7 дней засушиваться. Этот цветок будет вашим талисманом, и в наше равноденствие, летнее солнцестояние, мы с вами сделаем один ритуал на этот цветок. Ну что, желаю вам хорошего ветра. Все-таки, я надеюсь, вы его найдете. Наговаривайте сначала все, что хотите избавиться, уходите, оставляйте цветок. И после этого наговаривайте то, что хотите приманить себе. До встречи. Пока-пока. Хорошего вам ветра. Удачи.